Здравствуйте, мои дорогие! С вами я, Любовь Часовникова, ваш нумеролог-корректолог, и мой нумерологический прогноз. Будем мы говорить о завтрашнем дне. Это будет 15 декабря 2022 год, четверг. Вибрация дня общая – это 15. Это очень интересная цифра. День завтра будет просто феноменальный. Это число 15, число упорства, число справедливости, число лидерства. Причем справедливости, когда человек говорит о том, что хочет, говорит о том, что знает, добивается того, что он желает. И добивается этого экологичным путем. Завтра день, когда мы будем чрезмерно активны, и нужно быть активным. Активным в достижении своих поставленных целей. Активным во всех своих делах, и в личных делах, и в общественных делах. И эта активность нас будет побуждать к переменам. Вот это стремление к перемене завтра будет особенно проявляться в нас. Причем делать это мы будем достаточно решительно, стремительно и активно. Это день храбрости, день бесстрашия, день упорства. Именно за счет этих качеств мы и будем добиваться того, что запланировали, то, что поставили перед собой, какие задачи, какие цели. Это день, когда лучше это делать не одному, в коллективе. Коллектив имеется в виду и ваш рабочий коллектив. Это какие-то домашние дела. Вы можете сесть и решить какой-то семейный вопрос серьезный, договориться. Вот завтра это тот самый день, когда все договоренности будут просто получаться очень хорошо. Это время рекордов, время прорыва. Завтрашний день откроет огромные возможности перед некоторыми из вас. Завтра хорошо проводить какие-то коллективные мероприятия, групповые занятия, коллективные встречи. Если вы хотите пройти не экологичным путем, то ваша выгода будет очень кратковременная. Если вы совершите обман, то он будет очень быстро распознан. Вот завтра все тайное будет становиться явным. И если кто-то задумал неэкологичные действия, не нужно. Мало того, что это очень плохо для себя самого, для окружающих, но это очень быстро станет явным и видимым всем. Завтра Луна будет под созвездием Дев. День интересен тем, что он отличается мелкими проработками. Вот до мелочей будет хотеться сделать все правильно, докопаться до истины, сделать все правильно, навести порядок. Причем порядок навести и дома, и в быту, и в отношениях, и в своих мыслях. День, когда нужно подумать и о своем здоровье. Все ли благополучно, все ли в порядке? Может быть, есть смысл немножко им заняться? Тогда не откладываем в долгий ящик. И вместе с тем вот эта дотошность может иногда вызывать желание докопаться истины в беседах, в спорах. И эти споры иногда могут перерасти в ссоры. Вот этого тоже не нужно допускать, потому что конфликтность такое вот в этом числе тоже может быть. То есть коммуникации, наши общения могут иногда зашкаливать в эмоциональном плане и развиваться могут спорные вопросы. Хорошо всевозможные посреднические разговоры, переговоры, дела, кропотливая работа, научная работа, хорошо учеба, повышение квалификации. Завтра день хорош для оформления любых документов бумажных, финансовых, деловых, какие-то брачные контракты. Одним словом, все, что требует дотошного документального оформления, завтра это само то. Проведите завтрашний день с пользой, наладьте отношения, вспомните старых друзей. Если с кем-то были в ссоре из нынешних, сделайте так, чтобы ваши отношения стали вновь благостными и радостными. Я вам желаю всего хорошего на завтра. Пока-пока.